Всім привіт! Ви на каналі Астролюкс. Мене звати Анастасія Великоївана. Івана, а на зв'язку зі мною головна відьма нашої країни. Марія Тиха. Марія, привіт. Привіт. Такі екстрасенси, тарологи зараз активно говорять про хворобу. Зеленського, можливо, не прямо зараз, але на перспективу і загрозу для його життя. Що скажеш ти? Чи дійсно пан президент хворий і чи загрожує його життю е, ось найближчим часом та е, щось якийсь напад? Жос не робив. Хворо не говорять? Ні, не говорять. Ой. Ну, сейчас я могу э, сказать господину президенту, чтобы он не перемерзал нигде, потому что здесь король вот жезлов с рыцарем кубков. То есть это, в принципе, говорит про какой-то, ну, это ли какой-то вирусняк, либо ОРВИ. То есть uh -huh. вот высокая температура будет, вы, видишь, вот там насморки, все остальное. Вот это. Uh -huh. ну, у всех что-то сезонное. Uh -huh. Что дальше? Карта Шута, да, она говорит о том, что ну, у нее есть, есть проблемы, это нервная система. Слушай, ну у кого сейчас нервная система нет проблем? То есть я, я ну, приймаю такі рішення вообще, да, і находять два роки в руководстве страны, там, де війна, мені кажется, що у всех таке. Мені карта, така я відповідальність, там. Вона просто так не проходить. Потім проблема з глазами теж у него есть. Двойка мечей. Опять-таки, мы сейчас не, не привязываемся к тому, что проблема с глазами из-за вирусника, который может быть, да? Прямо. Может только быть. Вот я тоже вирусником у Мы тоже были, вот глаза краснели, и, типа и сухие были, короче, Слизистая, реагирует же любая. И нос, да, да, да. и глаза. Всё, реагирует. Двойка мечей проблема с глазами со зрением. Или, возможно, просто проблема со зрением, потому что много читает, много не спит и все остальное. Вот. Двойка мечей, да. Часто двойка мечей, еще проблема с грудью, но я сомневаюсь, я про глаза здесь больше у него. То дальше. Э -э ну, нервное истощение. Тут показывают четко нервное истощение. Кстати, есть вероятность того, что он будет за медицинской помощью обращаться. Четверка мечей. Вот по Посмотрю, почему. Сейчас. Почему? Это сосуды. Это сосуды. Тройка, тройка мечей. То есть либо сосуды, либо ну, сердечно-сосудистая сосудистая карта. поняла я спросила, почему, вот что это. Возможно, нужно будет капельнички какие-то. Четверка мечей часто про больницу может говорить, да. То есть тут есть действительно у него проблемы, вот пятерка Пентакли по сосудам. Причем, ну, слушай, с такой жизнью, мне кажется, вот это вот, это все понятно. Короче, тройка мечей. Смотри, тут карты такие, да. Я бы... Если был бы, допустим, мой бы клиент бы сидел передо мной, сказала бы, вам немедленно нужно обратиться к врачу, потому что тут сосуды реально сдают. То есть нужно очень срочно. Очень перегруз сильний. Обратиться нужно приймати какое-то лікарство, підлічитися. Ну, Обов'язково, ну, тому що тут такое. Сосуди імені серце. Сосуди мене короче. коротше. Це ну, от, на перспективу... Да, серце і сосуди. голова. Сосуди да. і голова. Це може призвести до якихось там глобальніших проблем в майбутньому. Слушай, ну, чоловік стареє. Любов старіє. звісно. Конечно, то есть тут, ну, у кого-то хроника, у кого-то что-то еще. Такой перенагруз, как, типа, он сейчас. Ну, тут вот, да, через два года вот оно, типа, вылазит. Нажаль. Ну, Прокапывается, пойдет, пролечится, все будет нормально. Дай Боже. Пускай идет лечиться. Нужно немножко вернуть состояние свое. Такая ситуация здесь по здоровью. А стосовно нападів, або ж як пам'ятаєш, коли в Одесу він приїжджав, ракетна атака була, тобто чи готують росіяни, чи готують їхні спецслужби замах на життя Зеленського? Думаю, що він Думашон питанням дуже великим. Намек больше идет все равно на, на его exactly. здоровье. Uh -huh. То есть нужно, вот, нужно первоочередное сейчас заняться именно здоровьем, вот обязательно. То есть тут четко прям идет намек, вот опять, видишь, что здесь uh -huh, uh -huh. заняться. Потом все остальное, пока здесь ничего не показываю. Ну, учитывая, что вы в прошлый раз предсказали, как раз мы по сказали, что по югу будут там. Ну, ну предсказали, короче, так, да, так. на юг, когда он купался, что будут эти. Пока по карте не показала, значит, склоняем страх к его здоровью сейчас. Будемо бажати йому поправки і все ж таки надеяться, на те, що він дійсно пофіксить цю історію і його фізичний стан вирівняється.